Как заставить человека извиниться без единого слова? Мастер-класс от Николая Цискоридзе. Настя достаточно высокая девушка. Когда она становится на пальце, она всегда была крупнее меня. Некрасиво, когда танцовщик меньше балерин. Женя Иванченко, который с ней танцует, он гораздо выше меня и шире. Она как бы более крупное дарование. Здесь Авдотья, она не учитывает контекст и допускает неудачную оговорку. Слово «крупное дарование» в контексте разговора о физических габаритах звучит как намек на вес или размер артистки. Николай сейчас выдаст мощнейший коммуникативный прием. Смотрим. В смысле размера? Ну, габаритов. Килограммов. Я не знаю такие слова об артистах. Ой, прошу прощения, извините, пожалуйста. Цискоридзе отвечает взглядом. Этим взглядом он говорит: «Я слышу ваши слова, но они настолько не соответствуют контексту, что я отказываюсь их даже комментировать. Пожалуйста, переформулируйте». Урок от Николая такой: молчание и невербалика могут быть сильнее любых слов, потому что молчание создает дискомфорт. Собеседник не получает вашего ответа, образуется пустота. Он сам ее стремится заполнить, и это не всегда удачно получается. Более подробно описал в описании.